Итак, друзья, всем привет! Вы, как всегда, на канале Порыбачим вместе. С вами, как всегда, я Андрей. Сегодня решил съездить опять на рыбалку. Поеду за налимом. Кто еще не видел, в предыдущий раз мы ездили с Андреем в Сибири. Неплохо половили, порыбачили, отдохнули. Костер, уха. Все как полагается. Ссылку на видео с той рыбалки я оставлю в описании. По сегодняшнему дню что могу сказать? Еду я сегодня прямо с рабочего места, с ночной смены. Так что с вечера собрал удочки, рюкзак, чтобы домой не возвращаться. Сразу с места на рыбалку. Время сейчас 7 утра. Небо затянуто, пасмурно. Возможно, дождь днем будет. Ну, поедем, посмотрим, попробуем. Ну, так вроде и все. Можно и выдвигаться. Смена у меня закончилась. Ну и все, погнали. Разгорелись дрова, запылали без дыма. За окном уже ночь. Воет ветер в трубе, кто куда в эту ночь. Ну а я за налимом к этой странной треске, что прошлась по судьбе, кто куда в эту ночь. Ну а я за налимом к этой странной треске, что прошлась по судьбе. Я, конечно, сюда прихожу не за рыбой, прихожу я к реке, чтоб увидеть друзей за дождем и костром, за туманом и дымом, за журчанием воды и молчанием степей, за дождем и костром, за туманом и дымом, за журчанием воды и молчанием степей. Тихо плещет волна, пролетают снежинки. Светлячок подмигнул и погас. Не спеша убегает вода, и у берега льдинки и налим не клюет. Но ликует душа, убегает вода, и у берега льдинки и налим не клюет. Но ликует душа. И, конечно, сюда я вернусь, где б я не был, отдохнуть в темноте от забот и огней. Я вернусь за костром, за дождями и снегом, за журчанием воды и покоем полей. Я вернусь за костром, за дождями и снегом, за журчанием воды и покоем полей. Ну вот, ребята, доехала до места. Дорога грязная, дожди прошли. Пока ехал, вот снежок припорошил, сыпать начал небольшой. Первый снег у нас. Вода на речке маленько поднялась. Это уже радует. Рыба двигаться начнет. Ну все, сейчас пару километров пешком до места и будем рыбачить. И все, погнали. Добрался до места. Время сейчас 9:30 утра. В 7 часов я выехал. Того у меня 2,5 часа на дорогу ушло. Сейчас распакуюсь, соберу снасти. Мы будем рыбачить, пробовать. Будет сегодня клёв, нет. Снежок вот припорошил, видно, присыпал.
Вот такая вот, друзья, красота осенняя. Вообще, если честно, осень мое самое любимое время года. Просто красиво. Вода немного поднялась, ну совсем чуть-чуть. То есть дожди прошли, и с верховьев вода еще не дошла сюда. Но она обязательно поднимется. Посмотрите, красота какая. Вот такая вот лесная речка. В этом месте она горная. Вот скалы по берегам. Сейчас перейду речку. Вот здесь по камням на тот берег. И уже с того берега буду рыбачить. Камни сейчас скользкие. Главное не брякнуться. Да, тут и подскользнуться недолго. Камни мокрые. Снежок еще припорошил. Вот и почти перешел. Еще немножко осталось. Вот так вот. Вот и все. Перешел я речку. И с этого берега буду пробовать рыбачить. Итак, собираю снасть. Вот такое вот спиннинговое удилище. Леску привязал. Сейчас привяжем джиг-головку. Это для тех, кто еще не видел рыбалку, как я рыбачу. Вот такая вот джиг-головочка, 32 грамма. Одна беда у меня, правда, сегодня. Наживку я не взял с собой, поэтому надо поймать первого налима и его уже распотрошить, и будет наживка. Так что в качестве наживки будет у меня вот такой вот виброхвост. Будем ловить на резину. Насадили наш виброхвостик. Ну и все. Сейчас будем пробовать рыбачить. Все. Погнали. Попробую ловить я сначала вот с этих вот точек.
Ну а потом посмотрим, как клев будет, и сдвинемся туда ниже. Нам сейчас главное поймать первого налима. Ну и принцип рыбалки простой. Простукиваем также дно. Ищем налима. Правда, я не знаю, на резину удастся мне поймать, нет. Ох ты какой хороший! Ох, сальвет какой! Вот, друзья, смотрите, какой хороший попался. Вот прямо ударил, как это. Прям поклевка такая мощная. Жидко заглотил. Прям мощно так взял. Вот он какой. Ну, красавец. Пробуем дальше. Время уже обед. Час, начало второго. Разжег вот костерчик. Кофелочек поставил. Сейчас перекушу, чаю попью. Будем пробовать. Клев, конечно, сегодня слабый совсем. Не знаю, на что налим так среагировал. Может, на погоду. Совсем клевать не хочет. Вот стоит у меня тут удочка. Поплавочек. Пока не хочет клевать. В принципе-то я сильно и не переживаю. Главное отдохнуть на природе. Красота. Свежим воздухом подышать. Вот такая красота. Ладно, посмотрим, что с обеда будет. Вот и закипел котелочек. Заварю лапшички. Лапшички заварю быстрого приготовления. Красота будет. Чайку. Перекушу. И дальше будем рыбачить. Вот так вот. Чаечек. Сейчас запарится.
Смотрите, пока заваривал лапшу, вот налим попался. Вот поклевочки. Заглатывает. Сейчас будем вываживать его. Вот он, налимчик. О! Отцепился. Вот такой красавец. Сам уже отцепился. Вот попался. Только закинул, вроде поклевка была сейчас. Сейчас будем еще пробовать. Только забросил, сразу же клюнул, не попало их туда. Ну что-то один раз ударил и все, не хочет больше. Вот он и налимчик. Вот небольшенький такой вот. Будем пробовать сейчас дальше. Вот оно, налимчик. Вот такой вот. Клев, конечно, слабенький сегодня, совсем слабенький. Вот он, налимяка.
Еще один. Вот, ребята, вот еще один наливчик. Ах, отдай. Вот.
Итак, день подошел к концу. Клев, конечно, сегодня был слабенький, но все равно поймал я. Сколько я, наверное, штук 8 или 9 налима взял себе. Несколько отпустил. Собрался. Буду уходить. Время уже без 25 вечера. Еще дорога дальняя. Пешочком. Потом ехать. Ну и все. Не забывайте подписываться на канал. Ставьте лайки. Пишите комментарии. И все. Всем удачи. Увидимся на водоеме. Все. Пока.